Ну, еще о спорте. Хорошие новости. Семикратный чемпион Формулы-1 Михаэль Шумахер начал реагировать на голоса и уже может устанавливать зрительный контакт. Об этом сообщает сегодня сайт спортивных новостей «Моторспорт». Напомню, несколько дней назад врачи отметили у Шумахера признаки пробуждения. После 3 месяцев в искусственной коме он начал приходить в сознание. В декабре прошлого года немецкий гонщик получил крайне тяжелую травму головы во время катания на лыжах во французских Альпах. Спортсмен перенес 2 операции, но для поддержания жизни его пришлось ввести в состояние комы. По прогнозам медиков, даже в том случае, если Шумахер придет в себя, у него останутся необратимые изменения в мозговой деятельности.